Итак, всем привет, это все сам и я, Алекс Фо. Сегодня я попробую рассказать вам о том, как бороться со скрипом кровати. У меня она деревянная и со временем настолько разболталась, что каждое мое движение ночью уже не остается бесследным, оно сопровождается малоприятным скрипом. И нужно это как-то решать, нужно бороться. Нам понадобится отвертка и саморезы. Ну и для удобства мы будем использовать дрель. Чем больше саморезов вы вернете, тем крепче будет ваше основание. Но будет достаточно и 4 саморезов, чтобы сократить скрипы к минимуму. Итак, всем спасибо, надеюсь, это видео станет полезным для вас, и вы сможете спать спокойно все ночи напролет. Итак, друзья, подписывайтесь на мой канал. Алекс Фо, все сам, сия.